Так, друзья, всем огромный привет! И сегодня я расскажу вам про флакончик, вот этот вот волшебный, в который входит 5 полезных масел. Итак, ароматическое массажное масло. Итак, разберем, какие же масла сюда входят и вообще для чего они нужны. И первое это персиковое масло, которое содержится здесь. Его используют еще с давних времен для лечения насморка, горла, а также применяют при лечении волос и кожи. Хочу добавить, что персиковое масло очень полезен для тех, у кого аллергия или склонны к аллергическим реакциям на химические компоненты. Маковое масло, которое содержится здесь, обладает противовоспалительным, антисептическим свойством, а также является очень хорошим увлажнителем. Третье масло – это масло мяты, которое обладает спазмолитическими и противовирусным действием. Масло ромашки, известно как лекарь различных кожных заболеваний, обладает противовоспалительным и антибактериальным действием. Последнее – это эвкалиптовое масло. Его можно назвать природным антибиотиком, так как он имеет очень хорошее свойство в борьбе с гриппом, с простудой, очень хорошо помогает с кашлем и имеет противовоспалительное и антибактериальное свойство. Итак, благодаря своему вот такому вот уникальному составу аромамасло имеет невероятное, шикарное противовоспалительное, антибактериальное действие, а также снимает боль в суставах, избавляет от мышечной боли, помогает при артрозных болях, отлично помогает при простуде, снимает температуру, головную боль, особенно очень хорошо помогает при бронхите. Очень удобный формат с дозатором. Смотрите, и использовать его нужно буквально капелюшечку, растирать массажными движениями на грудную клетку, чуть-чуть можно мазать даже на спинку. Если кашель, обязательно мазать вот именно вот где на грудную клетку и спинку, потому что я сама вот лично тоже так же делала. Если насморк, то можно помазать крылышки носа чуть-чуть. Если температурка, мажем обязательно ножки, растираем, мажем подзатылочек и лоб обязательно. Если это головная боль, растираем виски. Очень хорошо впитывается и имеет отличное болеутоляющее свойство. Помните, за каждую вашу покупку вы всегда получаете подарки даром. А еще вы можете увеличивать свою скидку клиента и, конечно же, получать бонусное вознаграждение. Пока на этом все. Берегите себя и не забывайте писать